Мы получили заказ от Министерства обороны на изготовление э, тысячи так называемых ежей. На сегодняшний день у нас задействовано порядка 30 осужденных для изготовления данного вида продукции. Заказ тысячи штук, я уже сказал, мы вышли на сегодняшний день где-то планово 50 ежей в сутки. Ну, не получилось у нас быть там. Стараемся хоть какую-то лепту внести в освобождение, чтобы нас не захватили. Мы не хотим этого. Работаем усиленно. Ребята работают молодцы, вот, варят, Сверлят, скручиваем. Ждем, что, может быть, все-таки настанет мир у нас на Земле.